8 осіб затримували. Я прийшов в управління Гукозу, це на Антоновича 114, прийшов з ну, своїм клієнтом, який, якого було жорстоко побито на Євромайдані. Його зламана прушиться, у нього там декілька переламів. Ми давали, давали покази в прокуратурі міста Києва, Я все фільмував. Тобто я не знаєте, чим роздражав? Бо я фільмував їх фактично фальсифікації і е, фільмував ці ті е, фарс, той фарс, які влаштувала група, сформована Генеральною прокуратурою. По Євромайдану, бо зрозуміло було з самого початку, що у цій 365 статті ніколи нікого не буде знайдено, нікого не ніколи не буде встановлено. Я як професіонал маю певний досвід. Я це зрозумів з самого початку, і запитання, які лунали, щоб ви розуміли, вони вилучили цей телефон з відеозаписами. Допитів. Я не зміг на жаль це опублікувати. Я хочу вам сказати спільнота: нас всіх обманюють нас. честно говоря, в местах, в я на данный час перебываю, это называется разводят, господа. То есть в данном случае не будет установлены виновные. Они не будут установлены никогда, потому что их невозможно установить. по 365-й, второй. То есть здесь должна быть солидарная не только как бы ответственность уголовная, но и политическая ответственность, поскольку есть люди, которые отвечают за политику той власти, которая на данный момент применила силу в отношении мирных протестовавших, которые находились на Евромайдане. Вот на данный момент никто не берет на себя политическую ответственность за это. Вот. И обратите внимание на то, что по, э, по той статье по 365 там основные вопросы, которые задавались. Я думаю, что адвокаты, которые принимали участие в тех процессах, они об этом знают. Это провоцировали ли сотрудников милиции на их побытя Вы понимаете, о чем Распишите, идет речь? Расскажите, что вам по закидают. За мне мне закидают вообще феноменальную статью, господа, замах на замок. То есть якобы я хотел замахнуться на жизнь судьи. То есть замах на замах. Вы понимаете, что это даже не доводится, это невозможно доказать никак, это никогда не будет доказано. В данном случае, по-видимому, существует определенная программа просто загнобить, просто уничтожить адвоката и показать другим адвокатам что вот, вот такое может быть с каждым, то есть с каждым адвокатом, который честно и э, как бы выполняет свой долг в этой стране, может произойти то же самое. Я очень благодарен моим коллегам, которые меня поддерживают, которые не боятся, которые идут до конца, которые не, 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 не ломаются, которые не боятся этой власти. Не бойтесь, ничего э, страшного, они с нами не сделают, да? Вот я вам скажу что. Вот половина из тех, там да, больше половины из тех, кто сидят в данный момент в следственном изоляторе со мной, да, они сидят с грубейшими нарушениями их права и законных интересов. Людей просто уничтожают. Они надеются, что поместив меня в следственный изолятор, они смогут сломать мою волю. Но я вам скажу честно, я люблю эту страну. Здесь похоронена моя мама, здесь похоронен мой отец, здесь растут мои дети. Я никогда отсюда не уеду, и рано или поздно я или мои дети будут жить в честной, нормальной стране, в которой будут... Честные судьи, честные прокуроры, которые в э, честь и совесть правоохранителя будут стоять превыше команд преступных, которые их заставляют вы... исполнять. Витя, скажите, вопрос. Она во время суда по, по санкции, это правда, что не пускали журналистов в общественность? На суд? То есть суд да, проходил и, в закрытом да. режиме? Да, конечно. Это конечно, правда, конечно. что было три автобуса милиции во время первого Абсолютно, суда? Да. И были, в депровском суде? Да, были беркута, которые э, приходили туда, они были во всем эмультировании, очень не ругались на то, что их долго держат что нет смены и э, сами очень этим раздражены и э, говорят, что ну как бы сами понимают. Э, Видите, скажите, ну ведь правда, что, похоже... что если закрытый был суд, то есть не допускали журналисты общественности, то априори уже решение районного суда незаконное подлежит времени. Ну, Только они... по этому основанию. Да, они, они боятся публичности, потому что понятно будет очевидность и абсурдность. Э, всего того фарса, который не пытается применять. Виктор, а собственно по поводу ситуации, да, как бы, когда вы якобы напали на судью, разорвали ему мандию, как все это было? Вот с ваших слов хотелось бы а это а... Мало того, что это невозможно было сделать, Потому что такое количество было правоохранителей, но если вы внимательно смотрели, это просто было невозможно сделать в априори с тем количеством правоохранителей, которые там находились. Это невозможно, поймите. А тем более я очень уважительно отношусь к суде, даже вопреки того, что э, грубо нарушались права моего подзащитного Дзинди Андрея Ивановича. Потому что мне не дали даже возможность с ним, с ним поспілкуватися перед опытом. Зразумейте, про какую справедливость могла идти речь. Никакой справедливости, никакой законности никто и не собирался соблюдать. Нет, лично я, лично я. И замах, замах на судью я никакого не совершал. И мантию не рвал. То есть я не рвал мантию. Что такое значит порвать? Я же ее разрывал, как-то рвал у нее. Это невозможно. Но, то, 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 Вы знаете знаете, в данной стране я не удивлюсь, если кого-то будут вот на данный момент, да, я не удивлюсь, если кого-то будут обвинять в каком-то несуществующем, несуществующем якобы совершенном им преступлении. То есть если мне будут говорить, что этот человек со слов правоохранителей совершил это преступление, не верьте, это чистая чушь. То есть в этой стране не соблюдаются права человека. Я не могу еще понять, почему, я не могу понять, почему правоохранители, даже приходя с какими-то хорошими намерениями в эту систему через время, меняются, не знаю, возможно, это политика государства такая. Вы знаете, вообще, если вы видели внимательно, что происходило, то был вот такой вот хаос. Я сам не понял, что произошло, потому что сзади за мной рухнул стол адвокатский стол. Мои документы валялись по всему холлу. То есть на данный момент я могу сказать единственное, что поймите, дело это по сути фальсифицировалось сотрудниками 4 ТВМ. Если вы понимаете, вот здесь присутствует Алексей Герман, которого они незаконно украли вместе с Соболевым Егором, выкрали из, э, из ремонтного, да, украли, просто украли, и людей незаконно содержали под стражей, даже после того, когда закончились пять суток их содержания в э, админарестах. То есть эти же люди, на которых я ранее писал жалобы, эти же сотрудники Грифона, которые меня не допускали в Шученковский суд, и я писал